Заказал на Озоне вот такой вот жгут резиновый, проложил вот в это место. 4-миллиметровый на всем протяжении. Вот я его заложил. Просто вложил сюда. И вот этот вот свист, либо даже свист, когда сильный ветер сдувает, он пропал. На двери пассажира справа длины этого шнура, хотя написано 2 метра, его не хватило. Здесь он у меня закончился. Еще вот такое пространство. Но здесь я свист не слышу. И пассажиры рядом у меня тоже свист не слышат. Покупал я на Озоне 700 там с чем-то рублей. Так что